Вікенд-Експрес, і ми знову на Дівішніку. Сьогодні ми святкуємо день народження віктора арт-директора, а також дивимось на топлизерів. Ну і звісно, задаємо вам запитання. Сьогодні ми будемо вас запитувати, який найгірший спосіб завершити стосунки, адже найкращих способів для цього діла, як ви і без мене знаєте, не існує. Итак, друзья, вы танцуете, а мы начинаем снимать кино. Поехали! Добрый вечер. Привет. Скажите, какие с вашей точки зору найгиршей способ сказать про то, что вы завершили это Ну не знаю, наверное, самый худший это, если ты ему изменишь и он об этом знает. Найгиршей. Измена, наверное, да? Думаю, измена. Ну, вы меня застали врасплох. Ой, да и лучше. Наверное, бросить в постели. Я думаю, по прошествии многих лет встречаний, я думаю, было бы, извините за выражение, тупо позвонить и сказать, дорогая, ты знаешь, между нами все кончено. Я думаю, это было бы не совсем, не совсем. Привет. Мы приветствуем вас из Днем рождения! Желаем вам и подальших успехов, рабочих и целом успехов. Спасибо большое. Скажи, Виктор, будь ласка, який з твоєї точки зору найгірший спосіб завершити стосунки? Найгірший. Найгірший? А, на самом деле, это обмануть любого любимого человека. Ну, я считаю, не то смысла обмануть. Лучше Горькая правда, чем сладкая ложь. Не надо. Говорите всегда в лицо, и все будет хорошо, и вас будут любить, даже после ссоры. Поверьте мне. Это Викант Экспресс. Окей? Уйти без объяснений. Всегда нужно как-то объяснить ситуацию, и вы решите ее либо в одну, либо в другую сторону. А просто уйти это, наверное, самый худший. Не знаю. <звы> уйти не попрощавшись. Наихудший? Тяжко ведь на таке запитання. Да ты і сказати И сказать о плохом мужском достоинстве. Это самое грубое. Лучше всего обманывать и врать. Это самое ужасное. Надо говорить правду. Всегда при любых обстоятельствах. Пауза. Расскажи, будь ласка, как ты решил стать танцевником? Из течения обстоятельств, как говорится, вение души и сердца. Как это было впервые? Помнишь свой первый выступ? Конечно. Это... Это был ужас. Mm -hmm. <laughs> Сама критика Самокритика у меня очень высокая, потому я себя вспоминаю. Но сейчас работаем над собой довольно-таки успешно, и публике это нравится. Ты бываешь богато, где и где наикращие девчата, скажи? страна чи город? І країна, і місто. І країна, і місто. Це ж Кривий Ріг. Який, з твоєї точки зору, найгірший спосіб завершити стосунки? Повне ігнорування, бросити телефон і не відповідати, і не пояснювати Взагалі нічого. Це хуже всього. А який найкращий? Розставання? По-моєму, розставання немає найкращих. А що ти знаєш про криворізьких танцівників? Хлопці теж стараються бути на рівні. Ну, успехи им. Я принц джунглей Маугли. Гость из города Харькова. А вы смотрите Уикенд Экспресс. Какой найгірший спосіб способ завершить отношения? Самый плохой. На очень сильно и всему конец. Это точно. А как это у тебя было? Напился и все. У меня есть два варианта. Первый – это биться головой об стенку. А второй – это, наверное, уйти без слов, не договорившись. А как все у вас бывает? Ну, хожу по-английски, как называется, да? А люблю по-французски. Как ты считаешь, какой наигирший способ завершить отношения? Изменить другой. В открытую, чтобы именно ее подруги это видели. Они никогда не сбрешут, они скажут так, как она есть. Еще и приукрасят, это будет вообще замечательно. Это была рубрика «Автопати». Тревожит «Викенд Экспресс» и наша программа продолжается далее.